надо руками трогать. сколько? Что ты бежишь? Телефон Я не отвечаю. А что патруль. Ну и что? Ну и что? Поймите, как такое Сколько? У вас не полномочия, что там мне проверять. Что, такое? Что такое? Телекамеру выключаем. Вот, Это Я себя снимаю. Вот противник полиции. Ну, хорошо. А у вас есть документы? надо Можно посмотреть? Можно обратно? Капитан полиции Шевакова Александр Викторович. ниже офицер полиции. А брат, можно? И согласно 11.30. Постановление Кабмина. А что смешного я сказал? Что вы смеетесь? Смотрите, постановление. Ну, а где? Где удостоверение? Согласно постановлению Кабмина, которое уполномочивает вас на то, чтобы меня э, проверять. Ну, где, где ваше удостоверение полиции? Нет, это, это не посвящение, это ваш пропуск. Он вы есть уже уст... Он, уст... устанавливает... Он есть. Нет, полиции, нет. давайте... По... Либо, я, либо я разговариваю, разговариваю с полицией. полицией. Полиция моя право. Проверяйте документы в громадян. Зачем вы меня перебиваете? Я не перебиваю, я говорю, что согласно постановлению 1137. Открывайте. Я его наизусть знаю, я его читал много раз. У вас э, не удостоверение, у вас пропуск на работу. А удостоверение, на нем написано э, удостоверение. Понимаете разницу? По сви... Да, посвящение. Посвящение дает вам повноважение проверять там, громадян или особ, или еще. Ну, у вас нет посвящения. Здесь написано к обслуговам у вас. Полиция, посвящение По да. здесь слова и близко нет. Да. Понимаете? Значит, это у вас нет полноважения. Было... Вас... Нет, не старое... Старое. нет, это не старый. Нет, есть постановок обмена, я еще раз повторяю. 11.37. Открываем. Да я не буду открывать, потому что я его наизусть. Но да. Я знаю закон управля, но это не полиция. Вы не знаете. Не знаю. Вы не знаете. Не знаю. Нет. Чтобы полицейский мог проверить гражданина или, или 32. лицо. 32. Или лицо. Э... Так это а у закона приняла национальной полиции. Нет. 18 У него повинні не будет полноважение. Не надо мне тыкать. На Украине, на надо мне тыкать. Давай, не не надо мне тыкать. 11. Постановление Кабинета Министров. 11.37. Как должно выглядеть посвящение полицейского? дающее ему полноважение? Смотрите, написано «посвящение». Вот, вы уже mm -hmm. пролистали образец. Вот так выглядит посвящение. А у вас, э, то, что вы мне показали, это выдается студентам, там, как пропуск на работу, Смотреть. тем, кто... Да, працевники органов выполнявшей влады. Но вы выполнявшей влады? Нет, это не влада. Виконавч... А вы кто? Вы орган судовой влады, законодавчей или через Вы выполнявшей влада, вы же позиционируетесь как полицейский. Значит, у вас должны быть влады неповноважные. Они регламентируются данным законом, данной постановой, вернее. Вашей же внутренней постановой. Но. Вы, же, вы же, ваш э, законодатель, э, Кабмин, правильно? Никак, да. Ну? Министерство как? МВС. Нет. Его работу регламентирует Кабинет Министра Украины своими Но. постановлениями. Но, да. И он вам прописал, как должно выглядеть ваше посвящение, чтобы вы имели владение полноважное. Правильно? Нет. Я на вопросы не отвечаю. Я на вопросы не отвечаю. ДЦК а это... ДЦК это... нету ЦК никакого войскового. Войсковый стан не подписан э, президентом а знаете, Украины. Вы не имеете права. Нет. Покажите, пожалуйста, ваше, ваше удостоверение. Покажите ваше удостоверение. Я не буду выполнять. Я не на камеру. Я даже видели полицейского не снимал. Хотя я не считаю, что это полицейский. Висковый, пол, висковый, висковый какой-то Нет, это просто человек в черной форме Как и вы в зеленой Ваш, да, ваш то, висковый а, пистолет Я не, не умный а? У меня тоже может быть пистолет Газовый, либо покажите. любой Нет, что покажите. покажите Я могу лицензию получить и носить с собой пистолет Мне ничего не ограничивает Зачем мне что-то получать Нет, Нет, я могу Я имею законное право Носить огнестрельное Вернее, газовое оружие нет. Ну, Нет. У нас есть законодательство, которое регламентирует а, это. Которое регламентирует? там войск Украины. Да. Да. А как там же незаконное формирование? Ну вот незаконное ТЦК это незаконное формирование. И полиция же незаконная. Тогда ну получается да. по морскому праву все работают. Оферт на трастовые э, отношения. Не знаю, ну, может быть и вот, Сколько... Скажи пожалуйста. Я извините не отвечаю на вопросы. На какие? На любые. О, поеду, у меня нервы не хватает. Всего доброго. Говорит, кусок, не видно, что малолетка обоссана. Ну да. Иду, кстати, по Пушкинской. Центр города, 7 утра, я вышел на прогулку, решил посмотреть. Подышать воздухом. Посмотрел.